На этой неделе в Казани завершился 10-й юбилейный международный фестиваль мусульманского кино. Цветы и призы розданы, а в памяти остались фильмы и встречи, а еще недовольные и сомневающиеся. Так всегда бывает, где проходят столкновения мнений и суждений. Несомненным атрибутом любого фестиваля являются светские рауты и возможность оказаться поближе к почетным гостям. На красной дорожке можно было увидеть разных людей, прилетевших в Казань на один день, каждый со своей миссией. Подробнее наш культурный обозреватель Дмитрий Пивоваров. Егор Кончаловский! Как и в прошлые годы, популярных актеров и режиссеров российского кино и театра и телевидения сопровождали руководители подведомственных Министерства культуры учреждений и представители исполкома города. Сложившийся ритуал дает возможность посмотреть поближе на не только любимых актеров, но и тех, кто несет в нашем городе культуру в массы. Приехав на фестиваль, почетные гости выполняли несколько миссий. Кто-то мечтает в Казани не без помощи руководства республики осуществить свои далеко идущие помыслы. Алла Сурикова, побывавшая в нашем городе уже на 3-м фестивале, мечтает провести здесь свой учрежденный смотр комедий «Улыбнись, Россия» и задействовать наш город в своем проекте о провинциальных музеях России. В Казань режиссер привезла новый фильм и поделилась своими чаяниями по поводу того, что и как снимать в таком самом сложном жанре, как комедия. Однажды мне попалась в руки пьеса одна, где там прототипы Ельцина и Горбачева играют в бильярд. А на дверях стоит офицер немой, как бы. А потом он в конце заговорил и стал у власти. Но, как ни странно, мама, она тогда была еще жива, сказала: знаешь, ты никогда не играла в игры с властью, я тебе не советую, не надо. И я послушалась маму, я послушная дочка оказалась. И, наверное, мама была права, и я права. Кстати, именно с этим жанром на Казанском кинофестивале была напряженка. Возможно, это и не приоритетный жанр в кино восточных стран, сориентированных на психологические камерные драмы или исторические мелодрамы. Егор Кончаловский в этот раз представлял документальный фильм об Астане и размышлял не только о национальном самосознании при выпуске того или иного фильма, но и о выразительных средствах современного кино, которое в ряде работ возвращается в своих приемах к своей колыбели, немой продукции. Россия меня, скажем, радует относительно Германии или Франции, или Америки в первую очередь. Да? Вот. Но когда наступит, и не дай бог наступит момент, когда будет уже очень, так сказать, тяжело, наверное, вот тогда появятся хорошие комедии. Так бывает. Да? Как комедия, как некий клапан для того, чтобы выпустить там лишний пар. Вот. Но все равно, но тем не менее, главная причина, почему нет комедии, я считаю, это то, что юмор, это все равно удел умных людей. Ирину Алферову всегда приятно лицезреть в разные временные отрезки. Казанцы помнят ее выступления в спектакле Ленкома «Карманный театр», в ряде антреприз «Школа современной пьесы». А сегодня красавицу советского периода можно встретить в исторических фильмах, как и в прошлые годы. Ирина Ивановна в поисках интересного материала. Я-то больше драму люблю, поэтому я комедии не люблю. Я не пойду на комедию никогда. Если мне скажут, что это чистая комедия, я читать не люблю все, что с юмором. И сама мечтаю о такой жесточайшей трагедии и драме. Потому что у меня спектакли, они такие скорее трагикомические все. То есть там есть легкая комедия, но в общем они такие о внутреннем каком-то таком, о внутренней тоске такой женской. Алена Бабенко, приехавшая на закрытие мусульманского кинофестиваля, внесла оживляж в торжественный ритм ведения церемонии, спев «Черного кота» Юрия Саульского. Ритмичная, подвижная и эмоциональная актриса запомнилась, разумеется, по роли в кинобестселлере «Водитель для Веры». Это заслуга, конечно, Павла Григорьевича Чухрая, потому что он сам ее написал, сам придумал, сам волновался, как она будет выглядеть, каждый кадр. Он очень точно знал какие-то... Вот я сейчас только пересматриваю картину, понимаю, что там вот именно, так сказать, если можно по слову применить, вылизанный кадр с точки зрения смысла. Это очень такая филигранная была работа, подход к каждому лицу. Это постоянные множественные репетиции, множественные дубли.
погибли. Кого и когда увидим на дорожках – это всегдашняя тема для любопытных. Какие только фамилии не назывались и не муссировались. Одной из популярных казанских мулик стала та, рожденная несколько лет назад, о том, что по казанской дорожке мусульманского фестиваля скоро пройдут Анджелина Джоли и Брэд Питт. Без комментариев. Дмитрий Пивоваров, Дмитрий Рженко, Рустем Кадыров, телеканал «Эфир».